Это для нас вообще непростая гонка, вчера механикам не удалось разобраться с мотором, у нас а, вылетел один цилиндр, открывать и диагностировать мы даже не стали, но продолжать гонку полноценно на таком моторе смысла не имеет. Но взвесим все за и против, ночью было принято решение совместно с механиками попытаться ехать на таком моторе. Сегодня взяли запас масла с собой, около 10 литров, потому что его выгоняет постоянно. И, в общем-то, мы двинули на спецучасток. Стартовали, проехали около 60 километров, взяли 20 точек и финишируют. Ну, понятно, будет канализация, потому что мы взяли только 20 точек из 100. Но дело не в этом. Дело в том, что мы в гонке. Даже со вчерашними проблемами, потеряв около двух часов на спецучастке, мы опустились на третье место в нашем классе гонка жесткая, гонка очень непростая. И на сегодняшний день в классе осталось только 4 машины. То есть даже если мы дойдем до финиша, это будет уже четвертое место. Поэтому осталось два дня, нужно продержаться. Удачи нам!